Отличительным признаком современной путинской диктатуры является то, что она полностью опирается на ФСБ. Спецслужба, которая изначально должна была заниматься контрразведкой и бороться с терроризмом, сегодня не воспринимается иначе, как сборище царских опричников. ФСБ занимается подавлением оппозиции, контролем за элитами, манипуляциями общественным сознанием. Они ответственны за страх и репрессии, которые разгоняются в России для поддержания путинской власти. Главой ФСБ является Александр Бортников, сослуживец и друг Владимира Путина. Именно за счет этой близости сегодня Бортников и стал главным официальным чекистом в стране. Конечно, я говорю, после Путина. Но кто на самом деле этот человек? За счет чего он построил свою карьеру и чем он занимается сейчас? Ну и, конечно, самое главное, какие богатства скрывает директор ФСБ? Обо всем поговорим по порядку, поэтому ставьте лайк и подписывайтесь на канал, а мы начинаем. Группа сотрудников ФСБ, направленные вами для командировку для работы под прикрытием правительства, на первом этапе со своими задачами справляется. Официальная биография Бортникова достаточно типична для сотрудника советского КГБ. В том смысле, что она содержит очень много пробелов, поэтому о ранних годах Бортникова известно достаточно мало. Он родился в 1951 году в городе Молотов, сейчас это Пермь. После окончания школы поступил в Ленинградский институт инженеров железнодорожного транспорта, который окончил в 1973 году. Выпустившись, пару лет поработал по специальности инженером на железной дороге в Ленобласти и в Эстонии. Но с карьерой железнодорожника у Бортникова не сложилось. В 1975 году Бортников внезапно окончил высшую школу КГБ и начал работать в органах госбезопасности. Иногда журналисты пишут, что в КГБ Бортникова отправили по так называемой комсомольской путевке. Это практика в Советском Союзе, когда активных членов комсомола направляли на работу в органы государственной безопасности. Делалось это для того, чтобы привлекать в КГБ людей, которые уже прошли идеологическую проверку. По идее, это помогало укреплять режим, так как комсомольцы воспитывались в духе преданности партии и ее руководству. Дело в том, что подобная карьера является довольно стандартной для выпускников таких вузов, то есть на втором и третьем курсе к ним подходили люди из первого отдела, которые предлагали им работу. Обычно это начиналось все с местного управления КГБ, и, в общем-то, вопрос был только выбора линий, но часто и зачастую этот выбор не определялся сотрудником, а определялся его руководителем. И если, в общем-то, молодой сотрудник соглашался, то, в общем, дальше картина была довольно простая. У него был путь или в институт Андропова, или во внешнюю разведку. В любом случае, настоящая карьера Бортникова началась в коридорах ленинградского КГБ. Здесь же он впервые встретился и с Владимиром Путиным, в то время служившим там же, в Ленинграде. Они, кстати, практически ровесники. Путин всего на год моложе Бортникова. Но в отличие от Путина, никаких длительных заграничных командировок в биографии Бортникова нет. Он был простым опером в контрразведывательных подразделениях, а вместе с тем и членом КПСС до самого ее распуска. После распада СССР Бортников продолжал работу уже в питерском управлении ФСБ. Первое время Бортников служит рядовым сотрудником, но спустя несколько лет у него начинается череда карьерных успехов. В 2003 году Бортников получает пост главного питерского чекиста, становится начальником управления ФСБ по Санкт-Петербургу и Ленинградской области. А спустя несколько месяцев уезжает в Москву работать заместителем тогдашнего главы ФСБ Николая Патрушева. С июля 2004-го Бортников руководит службой экономической безопасности ФСБ, а параллельно входит в совет директоров компании «Совкомфлот». Бортников ставил бизнес и олигархов под контроль государства. Бортников занимался, собственно, участвовал в одной из самых главных задач в тот момент, в начале, середине 2000-х. Это укрощение олигархов всеми возможными способами. И поэтому самым боевым подразделением в Центральном аппарате ФСБ в тот момент была не служба контрразведки или даже не служба по защите конституционного строя борьбы с терроризмом, хотя, конечно, это было важно, но служба экономической безопасности, или точнее до этого это называлось Департамент экономической безопасности. Это подразделение занималось тем, что сопровождало все уголовные дела в отношении крупных олигархических бизнес-структур. А еще одна из ключевых задач Бортникова в тот период – это организация заказных политических убийств. В
частности, утверждается, что он был куратором отравления бывшего спецслужбиста Александра Литвиненко. Чекисты считали его предателем и личным врагом, так как в 2000 году Литвиненко уехал на Запад и начал активно критиковать Путина и ФСБ. Я понял, что в ФСБ сидят, в руководство ФСБ пришли люди циничные, люди, способные на все. Я понял, кто у власти в ФСБ, а тогда был Путин. Я понял, что молчать нельзя. Ты, говорит, предатель, мы все равно тебя убьем. Литвиненко отравили 1 ноября 2006 года, а 23 ноября он скончался в Лондонской университетской больнице. А уже 20 декабря Александра Бортникова повысили в звании до целого генерала армии. Всего за несколько месяцев до этого ему было присвоено звание генерал-полковник, то есть повышение действительно было молниеносным. Вместе с новым званием приходит и новый виток карьеры. В 2008 году Бортников сменяет Патрушева и сам становится директором ФСБ. Новый директор Федеральной службы безопасности Александр Васильевич Бортников. Убийство Литвиненко действительно было успехом Бортникова, которое гарантировало ему быстрое карьерное продвижение. Однако в 2020 году он потерпел неудачу при попытке убийства Алексея Навального боевым химическим оружием «Новичок». Несмотря на спланированность операции, Алексею тогда удалось не только выжить, но даже и раскрыть все обстоятельства покушения на него. Ну а вишенкой на торте тогда стал звонок Навального своим отравителям, когда ФСБшник Константин Кудрявцев слил план операции с потрохами. Ну, где могла быть максимальная концентрация? В каком месте трусов это внутренний шов, наружный шов, внутренний шов, прилегающий куда? Потому что у меня здесь по этому поводу блок вопросов. Я все это с Макшаковым буду обсуждать, но мне нужна и ваша информация тоже. Ну, по внутренним работали. Ну, по крайней мере, там это обработка делала. Ну вот, представляете себе трусы, да? И вот трусы, и в каком месте? Как бы есть самая... Где это паховая часть? Паховой части трусов. Ну, гульфик, так называемый, там швы такие есть. Это было настоящее фиаско ФСБ. Нет никаких сомнений, что Бортников, как глава организации, не только знал, но и активно участвовал в планировании отравления. Но даже такие провалы не влияют на карьеру Бортникова. Он для Путина человек проверенный, лояльный и исполнительный. И нередко Путин к нему прислушивается. Путин видит в Бортникове человека эффективного, лояльного, что дико важно сейчас. Человека, который не высовывается, когда не надо. Мы видим, что Бортников, в отличие от других руководителей спецслужб с амбициями, там, пишет статьи только когда его очень сильно просят, и не сам их пишет, и, в общем, не стремится к налаживанию, например, своих личных отношений с журналистами, как это делал, там, например, Сергей Борисович Иванов. Или там проявлял какие-то амбиции в области российской истории, как, например, Нарышкин. Так, Бортникова наряду с Патрушевым называют одним из главных сторонников начала вторжения в Украину. Патрушев, Бортников и близкие к ним по взглядам другие деятели российских силовых ведомств были убеждены в необходимости так называемого превентивного удара по Украине, подчеркивая, что он необходим для спасения России от якобы возрастающей стратегической угрозы со стороны Запада. А в феврале 2022 года Бортников участвовал в печально известном заседании Совбеза, где Путин и его ближайший круг на всю страну готовили информационное оправдание для войны с Украиной. Мы видим, как деградирует обстановка на территории двух республик, Донецкая и Луганская народных республик. Как, однако, выяснится позднее, Россия оказалась абсолютно не готова к этой войне. Прежде всего, из-за халатности ФСБ во главе с Бортниковым. В Украине вовсе не ждали с цветами прихода российских войск, как об этом информировали Путина. И чекисты, безусловно, это понимали. Пацаны, что вы приехали сюда? Идите до себя домой. Вы слишком много детей убили. У вас что, в России все хорошо? Но в попытке выслужиться перед Путиным пятая служба ФСБ передавала в Кремль ложную информацию, которая просто приятно звучала для ушей диктатора. Из-за этого вторжение и провалилось, а огромные средства, которые годами выделялись на выращивание пятой колонны внутри Украины, оказались просто бесследно пропавшими. Где деньги, Зин?
В качестве провалов ФСБ при Бортникове можно вспомнить и одиозный мятеж Пригожина. В июне 23 года глава ЧВК «Вагнер» Евгений Пригожин объявил так называемый «Марш справедливости». На деле вооруженный поход наемников на Москву. ФСБ знала о возможности мятежа Пригожина, но не предприняла никаких защитных мер и никак не помешала наемникам Пригожина дойти чуть ли не до самой Москвы. Мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву. В провалы, конечно же, нужно записать и прошлогодний теракт в Крокусе. В нем погибло 145 человек, а более 500 человек получили ранения. Тогда многим начало казаться, что после такого провала Бортников не усидит в своем кресле. Тем более, что накануне теракта из российских регионов потоком шли оперативные доклады об активизации подполья ИГИЛ. О том, что в России готовится теракт, предупреждали и многие западные страны, в том числе публично. Об этом знал даже Путин. Напомню и о недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России. Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество. Однако возглавляемый Бортниковым антитеррористический комитет занимался чем угодно, только не религиозными радикалами. В итоге, несмотря на провал, Бортников сумел воспользоваться этой трагедией так, чтобы сделать себе политических очков. Он просто начал обвинять во всем Украину. То, что украинская сторона осуществляла изучение и подготовку боевиков на территории Ближнего Востока, нам об этом известно. То, что выезжали в места нахождения террористов, работали с ними и вели их подготовку. Для Кремля главная задача в этой ситуации, то есть ситуации террористической угрозы, это не допустить, чтобы теракт, если он даже случился, чтобы он поставил под угрозу политическую стабильность. Появилась ли угроза политической стабильности или нет? Если ее не появляется, то проблему можно как-то купировать. И Бортников нашел способ, как ее купировать, потому что он вышел тогда с заявлением о том, что нашел украинский след, и это, собственно, как-то оправдало его в глазах большого количества людей. Очередным провалом Бортникова стало и вторжение ВСУ в Курскую область. Ведь именно в полномочия ФСБ входит функция охраны границ. И именно на ней, на границе, тогда и случился главный провал. Этот прорыв спихивали на кого угодно. Даже попытались все повесить на Апти Алаудинова. И в конечном итоге у последнего попросту сдали нервы. А вот теперь у меня вопрос. Куда делись эти командиры? Куда делись пограничники? Куда делись все эти войсковые подразделения, которые должны были там стоять? И почему за это должны нести ответственность 4 чеченца? Почему так происходит? Потому что современная ФСБ, которую построил Бортников за долгие годы своего руководства, попросту не способна заниматься своими прямыми обязанностями. Потому что сейчас все силы чекистов брошены на абсолютно другое. Взять хотя бы пример второй службы ФСБ, в простонародье «Двойка». Официальное название «Двойки» — служба по защите конституционного строя и борьбе с терроризмом. Однако их основная задача вовсе не борьба с террористическим подпольем, а нейтрализация личных врагов Путина и ведение политического сыска. Как раз-таки сотрудники «Двойки» осуществляли отравление Алексея Навального, Владимира Карамурзы и Дмитрия Быкова. Они же курировали дело сети, артподготовки, нового величия и других громких политических дел. Все эти уголовные дела примечательны тем, что ФСБшники тогда находили и буквально провоцировали политически активных граждан на совершение чего-то, что может считаться преступлением по путинскому УК. Много чего было сделано, конечно. Конечно же, это было нужно не для защиты конституционного строя и вовсе не для борьбы с терроризмом. Спецслужбисты подставляли людей просто, чтобы повысить статистику раскрываемости и получить премию. Например, в деле нового величия провокатор из ФСБ убеждал участников абсолютно мирного политического объединения, что им надо принять устав и планировать захват власти в России. А потом, когда ему удалось протолкнуть провокацию, он якобы и раскрыл это дело, а всех причастных посадили в тюрьму. Позор! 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 Анечка, держись там! Аня, ничего не бойся! При этом ФСБшники еще активно занимаются крышеванием бизнеса и даже очень перспективным рынком криптовалют. Например, как выяснили журналисты, ФСБ причастна к исчезновению крупной суммы денег с криптобиржи WEX.
Абсолютно нагло и беспардонное воровство. ФСБ попросту вывели значительную часть средств со счетов ВЭКС в неизвестном направлении. Скорее всего, эти деньги были использованы для пополнения так называемых черных касс спецслужбы. А криптобиржа впоследствии и вовсе рухнула из-за того, что ФСБшники шантажировали ее создателя, угрожали ему и манипулировали. Так что неудивительно, что пока ФСБ занимается такими, назовем это, финансовыми спецоперациями, охранять российскую границу становится некому. Все заняты осваиванием криптотехнологий, понимаете ли. Через Бортниковскую ФСБ проходят огромные потоки нелегальных средств. Да и генералы в подчинении у Бортникова тоже обладают огромными богатствами. Например, должность начальника второй службы ФСБ уже 19 лет занимает генерал Алексей Седов. И за это время он успел обзавестись имуществом минимум на 1 миллиард рублей. Например, имение в элитном Серебряном Бору, несколько квартир в Москве и Петербурге, дача в Ленобласти. Все это принадлежит подчиненному Бортникова. Или вот главный завхоз ФСБ генерал Михаил Шекин. У него находили элитные квартиры, роскошные автомобили и даже особняк на Лубянке общей стоимостью в пару миллиардов рублей. И да, можно было бы все скинуть на перегибы на местах, мол, начальник явно не будет таким заниматься. Но спешу вас разочаровать, сам Бортников тоже замечен в коррупционных скандалах. В 2015 году «Новая газета» рассказала о криминальной схеме с участием руководства ФСБ. Рассказываю, в 2005 году премьер-министр Михаил Фродков издал распоряжение о передаче имущества детского лагеря в подмосковной деревне Колчуга в муниципальную собственность. Это решение было согласовано с ФСБ. В 2007 году лагерь снесли, а землю поделили на отдельные участки и разрешили на них дачное строительство. Тогда же их передали в безвозмездное пользование дачному некоммерческому партнерству «Колчуга-4», а им, по случайному совпадению, владели видные ФСБшники. Тогда собственниками участков стали 20 генералов с Лубянки, включая и самого Александра Бортникова. А в марте 2008 года все участки ФСБшников были проданы Игорю Кисаеву. Это олигарх, который очень тесно связан с ФСБ. Он купил эти участки по рыночным ценам и объединил в одну территорию. А в результате сделки руководители ФСБ и сам Бортников стали долларовыми миллионерами. После публикации «Новой газеты» ФСБшники даже попытались засекретить открытые данные из Росреестра. Но в итоге мы узнали всю правду о криминальной схеме руководства ФСБ и Игоря Кисаева. Кстати, про Игоря Кисаева мы выпускали недавно отдельное видео на канале «Навальный Лайв». Этот олигарх является одним из важнейших винтиков путинской системы. Кисаев подмял под себя табачный и алкогольный рынок, а еще контролирует важные отрасли экономики, является буквально кошельком ФСБ и зарабатывает на войне с Украиной. Поэтому посмотрите ролик Руслана Шевединова, там он все это рассказывает подробно. Каждый день, когда вы ходите в магазин, Кисаев становится богаче. Он буквально подмял под себя важнейшие финансовые потоки, а на своем пути практически не встречал никаких препятствий, что неудивительно. Ведь Кисаев — человек, который плотно связан с руководством ФСБ. Но афера с детсадом в Подмосковье не единственный коррупционный скандал с участием Бортникова. 7 лет назад расследователи из проекта Russian Gate выпустили расследование, в котором рассказали: у Александра Бортникова есть секретная недвижимость в элитном районе петербургского Сестрорецка. Главный ФСБшник владеет здесь земельным участком и домом стоимостью около 300 миллионов рублей. После публикации расследования реакция ФСБ была молниеносна. Ну, конечно, это же не прорыв границы купировать. Всего через пару часов после публикации расследования сайт Russian Gate был заблокирован. После этого было закрыто и обанкрочено само издание. Кстати, своим родственникам Бортников тоже устроил беспечную жизнь. Его сын Денис — топ-менеджер Государственного банка ВТБ. Получает он там сотни миллионов, а потому нет ничего удивительного в том, что ездит Денис Бортников на роскошном Порше. В свою очередь, племянник директора ФСБ Дмитрий Бортников вместе с пасынком миллиардера Алишера Усманова Антоном Винером занимался сельским хозяйством через фирму «Русская аграрная компания». Гендиректором там является жена Дмитрия Бортникова, Татьяна. Супруги числились совладельцами около 2 десятков компаний, которые занимались любыми делами от юриспруденции до мусорных свалок. Так, Дмитрий Бортников с 2019 года входил в число совладельцев скандально известного мусорного полигона Ядрова в Волоколамском районе. Он получил контроль над компанией-оператором полигона после возбуждения уголовного дела из-за нарушений экологических норм на свалке. Потом там арестовали земли, и, в общем-то, все имущество полигона было арестовано. И это абсолютно показательная история, потому что у Бортникова, как мы помним, родственник сидит в кресле главного ФСБшника страны. Ну а сам Александр Бортников — чекист от плоти и крови.
Он ностальгирует по временам Лаврентия Берии и берет за основу своей работы методы советских чекистов. Скажем, в 2017 году по случаю столетия ВЧК, преемником которой и считается ФСБ, Бортников дал, назовем это, программное интервью для российской газеты. В нем он назвал сталинские репрессии перегибами на местах, а среди жертв террора упомянул только лишь самих сотрудников органов госбезопасности. Всего в 1933-39 годах репрессиям подверглись 22 618 чекистов. Хотя у многих данный период ассоциируется с массовой фабрикацией обвинений, архивные материалы свидетельствуют о наличии объективной стороны в значительной части уголовных дел, в том числе легших в основу известных открытых процессов. При этом Бортников, как и Патрушев, приверженец теории, что чуть ли не единственная проблема современной России, да и вообще России в целом, заключается в том, что ее пытаются развалить со всех сторон. Прежде всего этим занимается, конечно же, вражеский Запад. Будто западные политики раньше только и думали о том, как подорвать Советский Союз, а сейчас они думают о том, как подорвать Россию. И в 30-е годы, и в 40-е, и в 50-е, и вообще всегда России угрожали с Запада. И слава богу, чекисты не позволили развалить нашу страну. Отсюда и пошел лозунг нанести России стратегическое поражение на поле боя. Наше Отечество неоднократно становилось объектом враждебных посягательств иностранных держав. Противник пытался победить нас либо в открытом бою, либо с опорой на предателей внутри страны, с их помощью посеять смуту, разобщить народ, парализовать способность государства своевременно и эффективно реагировать на возникающие угрозы. Разрушение России для некоторых до сих пор остается навязчивой идеей. И действительно, разрушение России для некоторых до сих пор остается навязчивой идеей. Прежде всего для таких, как Бортников. Наверняка они понимают, что режим Путина на самом деле очень хрупкий, и для его сохранения нужно постоянно искать потенциальных врагов внутри страны. Бей своих, чтобы чужие боялись. Например, вот показательная история. В прошлом 2024 году в России поставили рекорд. Количество приговоров по уголовным делам по шпионажу в нашей стране выросло, на секундочку, в 9 раз. По госизмене, кстати, почти в 4. Этими делами заведует именно ФСБ во главе с Бортниковым. И по делам о госизмене, и по шпионаже сажают вовсе не шпионов и госизменщиков, а врачей, ученых, журналистов и даже простых пенсионеров. Все это делается по надуманным поводам. Вот вам и вполне себе сталинские репрессии. Для Путина Бортников – это близкий и проверенный чекист, который исполняет все его приказы. Порой Путин с Бортниковым даже вместе отдыхают на природе. Вот посмотрите, как они собирают грибы в российских лесах. Неудивительно поэтому, что Путин не хочет отпускать Бортникова на пенсию. У него ведь нет никаких амбиций, и он точно останется лояльным до самого конца. 2021 должен был стать для Бортникова последним годом в качестве главы ФСБ. На тот момент предельный возраст для госслужащих составлял 70 лет. И в ноябре Бортников должен был покинуть свой пост. Но в привычке Путина продлевать сроки годности не только себе, но и своим товарищам. Для того, чтобы оставить Бортникова во главе ФСБ, Путин принял специальный закон и позволил ему оставаться у власти даже после 70-летия. Сейчас Бортников находится на посту главного чекиста дольше, чем кто-либо в истории российских и советских спецслужб. Он пересидел даже председателя КГБ Юрия Андропова, а тот возглавлял Лубянку 15 лет. А вот Бортников уже 17. И что мы имеем? Сегодня в кресле главы ФСБ сидит 73-летний убийца, вор, конспиролог, который за годы своего руководства превратил главную спецслужбу страны в коррумпированную группировку карателей. Его люди крышуют банки и криминальный бизнес. Они проникли в самые разные сферы. Госдума, оборонка, криптобиржи, похоронное дело. Они массово фабрикуют уголовные дела против россиян, но пропускают реальные террористические атаки. Именно поэтому очень важно понимать, что и Александр Бортников, и возглавляемая им ФСБ – это настоящие преступники, которые в интересах Путина держат в страхе всю страну. Нельзя с этим мириться. Не соглашайтесь с преступной путинской властью. Нет войне – свободу политзаключенным.